Всем привет! Хочу оставить отзыв на стиральную машинку Samsung Diamond на 5 килограмм, которая имеет огромный выбор функций. Вот такой вот лоток для порошка и ополаскивателя. Управление кнопочное, достаточно простое, функции понятные, режим быстрой стирки на 29 минут, что в принципе нормально, не так долго стирается. 1000 оборотов, дополнительные опции замачивания либо детского белья. Вот такой вот барабан с такими бережными сотами, не портящими белье. Данную машинку покупали в магазине Sulpak, качеством довольны, все соответствует, пользуемся ей уже достаточно давно. Спасибо магазину Sulpak.